Жил в одной семье бульдог, который страшно храпел во сне. Приходит как-то к хозяйке соседка и говорит: «Как ты можешь этот храп выносить? Ну а что делать? Есть народное средство. Возьми какую-нибудь веревочку и завяжи ему. Ну ты сама понимаешь где. Сразу перестанет». Короче, взяла хозяйка старой дочкин бантик, завязала, храп сразу прекратился. Вечером приходит пьяный муж, просто в дупель, плюхается в кровать и начинает храпеть. Жена подумала и решила ему тоже бантик завязать, и все тихо. Утром просыпается муж со страшного бодуна, идет поссать и видит завязанный красный бантик. Потом глядит, и у бульдога то же самое. Садится на кровать, долго думает, потом говорит бульдогу: